У нас, конечно, ну вот в нашем регионе это уже вопросы следующего порядка, ну накормлены, накоены, обогреты, крыша над головой, там такая всякая есть. Да, вопрос интеграции. Опять-таки, тут, на мой взгляд, вопрос надо ставить шире, потому что у нас вопрос не только там, интеграции недавно приехавших людей в Запорожье, а интеграции запорожцев вообще в запорожскую реальность, в запорожскую жизнь. Потому что слишком мало их число, слишком далеки они от народа. Вот иногда наши активности, наша работа, она именно это и напоминает. Я езжу, работаю сейчас здесь, здесь, окей, все, и здесь я но тоже не чувствовать себя временщиком. То есть если я приехала, там есть какая-то определенного рода, да, какой-то объем работы, да, все равно идти в общественный, заниматься, смотреть, общаться с другими людьми, не, не быть как бы потребителем города, но быть его участником активным, даже если я не планирую в нем жить всю жизнь, скажем так. Вот mm -hmm. такое я себе взяла, такой какой то Понятия о своей жизни, как я буду жить. Если есть понимание того, что человек здесь или его семья здесь надолго, он так или иначе он выходит. То есть он ищет квартиру, он ищет работу, он вынужден контактировать да, с внешним да. миром. Да. Вот. Если у него есть работа, у него ну, на работе всегда есть какие-то дни рождения, общие праздники, еще что-то. Завязываются вот эти вот. Ниточки начинают формироваться связь. Вот. С другой стороны, если человек прожил год и считает, что это временно, а это действительно может быть временно, он может встать у там, во Львов, в Днепропетровск, в Киев. Ну, это, ну никто тут не застрахован, да. то мне ну, кажется, в этом вообще очень проблема, ну, не только переселенцев по этим временам. Вот очередная у нас экскурсия по городу, мы проходим эти там бывшие, которые вообще И там вот это ощущение временности, оно вот сто ну, лет длится. И то есть это вот, оно, оно всегда будет очень плохо выглядеть, потому что люди, естественно, не заботятся о том, что это, ну, это же не мое, это будет ну, поживу немножко и как бы и уеду. Поэтому фиг с ним грязные подъезды, фиг с ним с этим всем, с вообще, с, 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 этим, всем. И это длится и длится, и они там живут, я уже не знаю, сколько лет. И у них это ощущение временного, что я здесь ненадолго, оно а просто уже это образ жизни впечатление, что на весь ну, На самом деле ну, это же не только ну, Запорожье, или твое местонахождение касается, это касается практически всех вещей, о которых ты как-то мыслишь и думаешь. Потому что один из основных вообще движущих механизмов ну, нас, как человека, это ощущение того, что все изменится и завтра будет лучше. Просто проблема в том, что мы не прикладываем усилия ну, к тому, чтобы завтра стало лучше, а надеемся на то, что вот как-то оно само, само собой изменится. Поэтому ну, это вообще такой основополагающий принцип человеческого существования. Просто кто-то кто как-то обстоятельнее подходит к пребыванию в моменте, а кто-то вот так вот валится сквозь жизнь. Важна инициатива именно жителей, чтобы они контролировали, куда тратятся их деньги в первую очередь, чтобы они понимали, что это их деньги, с их кармана доступ, достали. Вот как-то так. А, Готовы, например, как-то передать инициативу, или, а, знаете, передать эстафетную палочку, как это сделалось в других местах, чтобы это так делалось? Ну, я вот пыталась немножко, я же говорю, в инициатива, вот это, я пыталась тебе там сказать, что вот Мариупольцы, не добились такими-то действиями, таких успехов, но как-то вот не совсем они отозвались mm -hmm. на это все, они как-то своим каким-то немножко другим путем пошли. Надо формировать вот эту вот любовь к городу, я не знаю, местных жителей, и чтобы вот этот элемент временности хотя бы у местных исчез. Потому что ну, у нас, да, я сейчас устроилась на работу, довольно-таки, наверное, продолжительное время я останусь. Но если моего мужа переведут, всех нас переведут, и мы дальше поедем путешествовать по Украине, то, к сожалению, мне придется тоже покинуть Запорожье. Но я хочу что-то сделать и оставить здесь хорошее. Поэтому привлекайте нас. <laughs> Просто опустил этот кайф. Как, как это жить свободно жизнью, себя отпустить на волю, уйти от этих условностей. Ну, да что тоже был такой город, который э, было много условностей. Надо было ходить в определенных, было модно ходить в определенной одежде, в этом магазине одеваться. То есть э, иметь какую-то там, ездить обязательно в Египет или куда-то там надо было лететь, да? э, Иметь норковую шубу, иметь бывать в том-то месте, ходить, на, иметь абонемент мужчинам на Донбасс-арену, в какой-то там сильвер-сектор или платиновый А когда это раз, я освободилась от всех этих вообще предрассудков, Все, мне все равно. Я, я делаю то, что я считаю нужно, то, что мне кайфово. И там, например, это не модно работать в громадской организации, потому что там нет денег. Как Донецк, ты где ты работаешь? Чем ты занимаешься? Общественной деятельностью. Хоть крадешь. А на чем вы там зарабатываете? Ну и что? А мне, вот я делаю то, что мне нравится. Все. Мне нравится, я, мне нравится вообще с людьми ходить вот там, да, мне нравится кому-то помочь. Я от этого кайфанула, от этой свободы внутреннего, такой в себя, по себя приятный.